Всем привет! С вами Мисс Диана, и сегодня мы поиграем в игру PUBG. Начался наш матч. Если вам понравится эта игра, кстати, пишите все свои ники в комментарии, чтобы я смогла поиграть вместе с вами. Ребят, со всеми, с кем я играю, меня никто не знает, и поэтому вы все будете их слышать. Сейчас я включу звук. Так, ребят, я включаю звук микрофона, чтобы я слышала всех игроков. Привет. Ребят, я никто не слышу. Даже ни у кого микрофон не включен. Так, кстати, ребята, я включила вот всех, то есть я всех буду игроков слышать, ну, кто будет рядом со мной. Это не загружается. Сейчас, ребят, немножко глючит. Это из-за того, что я упала с большой высоты и я ранена. Так, ребят, что-то не удалось нам. Подождите. Извините за мои проблемы. Подождите, ребят. Так, сейчас, подождите. Это, наверное, потому что я в настройках все поменяла, наверное, и из-за этого такие у нас глюки произошли. Так, настройки, вот у нас настройки. Так, графика. У нас было классический и плавные. Окей. Из-за этого, наверное, все и произошло. Так, никого нету. Никого нету. Так, начинаем.
Кстати, ребята, вы же знаете, что скоро будет Пасха. Это самый классный день, когда все купляют Пасху. Ну, перед Пасхой купляют Пасху. Красят яйца, все такое. И вот уже, даже вот скин уже. Вот там сзади кролик. Так, по-моему, оно загрузилось. Или нет? Нет, еще не загрузилось. Теперь да. Так. Да, ребята, обратно никто не слышит. Давайте сюда. Сюда. Так, когда мы будем рядом с картой, здесь мы будем. Нам надо вот сюда. Где домики. Уменьшаем самолет вот здесь. Просто надо смотреть, чтобы недалеко было от точки. Вот. Здесь проверяем. Так. Ну, сейчас тоже меня никто не слышит. Прячем пистолет, потому что нам не нужно издавать звуки, чтобы нас услышали. Так, поднимаюсь наверх. Вы, наверное, слышите по моему голосу, что я немного приболела. Так. Так, идет на следующий этаж. Еще одна лестница. Ага, там стреляет. Сейчас, ребят, надо взять шлем, чтобы нам бошку не прострелили. Вот, я же вижу чувака этого. Круто. Течу. Возьмем. Так. Подождите. Кучу аптечек нам. Надо там оружие взять.
Потому что у меня только пистолет есть. Так, целюсь в бошку. Все, ребят. Куда там сбралась? О, оружие. Я почему-то не могу перелезть. Ребята, где-то просрал этого чувака. Или это кто? Я не уверена, но походу он сбежал. Или ему кто-то помог. Потому что вот я здесь его видела. О, бензин. Походу, этот чувак и помог ей. Если я не ошибаюсь. Так. Ага. Ну, ребят, все хорошо, мы в точке. Мы в зоне. Ой, зараз будет бомбить. Так, все, что там не нужно. Выбросим. Так, 64 человека осталось. Мне надо выбросить дробовик. Ну, мне вообще не нравятся дробовики. По другому оружию.
Все пробомбило. Так мало. Вот сюда, ребят, чтобы мы еще не заходили. Еще один бензин. О, ребят, здесь и машина. Ребят, по-моему, мы на закончим. Так что всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Конечно же, ставьте лайк. Нажимайте на колокольчик. Всем пока.